22 січня 2014 року у Кам'янець-Подільському український вибір проводить конференцію на тему корупція, головна загроза для розвитку українського суспільства. Провідні науковці та правники Хмельниччини зібралися в приміщенні національного педагогічного університету імені Івана Огієнка. Заступник голови громадського руху Український вибір Василь Німченко прокоментував результати зустрічі. Ми сьогодні в цих умовах, не зовсім так сказати адекватних. Ми зустрічаємося з людьми, але приятельно кам'янець подвойський пані з ситуації. І ми ви видели і по лицах, і по виступленнях том, що є проблеми. Но есть и понимание, и, ну и есть невосприятие тех э, действий, которые имеют место быть в Киеве. А мы говорим о том, что при наличии коррупционной составной эти источники надо искать. Надо искать, кто за этим стоит и что за этим стоит. Просто называть кто-то там радикалы. А с другой стороны, мы можем говорить о том, что без поддержки денежные, без поддержки идеологической или псевдоидеологической, вопросы не решаются не только политикой они не решаются и коррупцией коррупции. Поэтому коррупционер, на наш взгляд, на сегодняшний день, глубоко законспирировавшись под политическими гаслами, под политическими плакатами, внедряется в самые глубинные источники Формирование нашего общества. И вот это опасно. Вот почему украинские выборы ставят вопрос о том, что э, гражданское общество, если мы хотим строить, должно прежде всего на, на, начинать свое строительство с того, что общественные организации должны инициировать, проводить и реализовывать через, народ через общественные организации, реализовывать свое законодательное право. И народ должен наступать субъектом законодательства высшим законодательным органом, высшим. Основной причиной коррупции есть менталитет. И наши граждане, не зная законов, они просто-напросто сами провоцируют у государственных служащих коррупционные действия с их стороны. Чтобы не попадать в коррупционные ситуации, в коррупционные схемы, для этого нужно просто-напросто знать законодательную базу. И, в принципе, основная проблема коррупции в том, что вот действительно нет профилактики, а есть только борьба. Нужно просто-напросто, вот так как делает украинский выбор, доводить до людей законодательство, чтобы люди знали, свої свої права, свої Проте існуюча законодавча антикорупційна база вкрай недосконала і потребує негайної трансформації. Представитель Колегії по боротьбі з корупцією, які створені при департаментах при структурах власті, сам говорить, що вопрос формування на сьогоднішній день правової бази є основоположним, оскільки ненадлежащая правовая база, его реализация не дает положительных результатов. Вот почему, на наш взгляд, предложенный украинским выбором и концепт борьбы с коррупцией, и сам законопроект подлежит рассмотрению. Если он будет принят, я думаю, что это будет та лепта, вложена в сформирование общества, которое займет надлежащую ниже в истории становления нашего государства.